Какими натуральными народными методами можно лечить кашель? Первое – это корица. Нам необходимо 1 столовая ложка теплого меда смешать с ложкой корицы и принимать от 3 до 5 раз в день. Второе. Пейте липовый чай с медом, который устраняет спазм бронхов и витаминизирует весь наш организм. И третье. Пейте теплое молоко, добавив туда чайную ложку сливочного масла и чайную ложку меда. Помогает при сухом надоедливом кашле.